трудности, опасности, искушения духовного руководителя. Как руководители церкви и как будущие руководители на разные этапы, или может быть еще не руководители церкви, как будущие руководители, вы должны знать, что значит быть руководителем, что значит быть войска Христа Иисуса, что значит быть армией Божьей, что значит идти перед народом Божьим, что значит быть лидером Царства Света, что значит быть лидером Царства живого Бога здесь, в этой земле, где царствует дьявол, в этой земле, где царствует темнота. Библия говорит, 1 послание Иоанна 5 глава 19 стих, что весь мир лежит возле. Если весь мир лежит возле, и мы благодарны Господу, что есть некоторые в этом мире, которые искуплены кровью Иисуса Христа, есть некоторые в этом мире, которые очищены драгоценной кровью Иисуса Христа. Мы есть народ Божий. Поэтому 1 послание Петра 2:9 говорит, что вы род избранный, царственное священство, народ взятый в удел, чтобы возвещать славу того, кто призван вас. Мы есть особый народ, царственное священство, святой народ, взятый в удел, чтобы возвещать славу призвавшего нас. Мы есть род избранный. Дорогой мой, какой бы ты себя не видишь сегодня, если ты спасен, ты избран. Есть много множества людей в этой земле. Есть много множества людей в этой стране. Есть много множества людей в этом городе, чтобы ты был не просто детем Божьим, чтобы ты был не просто спасенным, но чтобы ты был одним из тех, которые напишут новую страницу в истории не только этого народа, но в истории Европы, в истории мира, чтобы вы были Божьим народом, чтобы быть использованным Богом, чтобы вы были орудиями в руках Божьей. Ты избран. Ты не лучше других, которые еще в миру. Ты тоже был, как они. Ты тоже жил в грехах, как они живут сейчас. Поэтому ты не лучше. Но слава Богу за благодать. Его благодать спасительная. Титу, 2 глава, 15 стих по 17. Библия говорит, ибо явилась нам благодать Господа нашего Иисуса Христа спасительная всем человекам, чтобы научить нас, как жить по правде. Благодать Божия, благодать нашего Господа Иисуса Христа, которая явилась нам. Именно благодаря этой благодатью мы сегодня избранный народ. Ты избран человек. Ты не случайный человек в эту церковь. Ты не просто какой-то темный, неграмотный, слабый, больной человек. Ты избранный человек. Значит, если ты больной сегодня, ты избран Богом. У Бога есть какая-то причина. Почему именно тебя Он избрал? Почему? Я не знаю. Но почему-то Он верит в тебе. Почему-то Он доверяет твои способности. Почему-то Он видит в тебя пользу. Почему-то Он думает, что может тебя употреблять, может тебя использовать. Потому ты не случайный человек, и ты не простой человек. Ты далеко не простой человек. Ты далеко не простой человек. Ты не простой. Все остальные, которые еще не спасены, они простые. Но я тебе хочу заявить от имени Господа, что ты важнее, чем президент Украины. Потому что президент этой страны не может изменить судьбу этого народа. Но только верующие, люди, которые имеют власть на небе с Богом, и которые власть здесь на небе, здесь на земле, менять вещи от имени Христова. Только эти люди имеют власть изменить судьбу и решить судьбу этого народа. И благодаря Бога, ты входишь в это число людей, которые могут поговорить за этот народ с Богом, которые могут говорить именем Бога этому народу. Вы являетесь посредником между небом и землей. Вы имеете ключ на небо. У остальных людей нет ключа на небо, но у тебя есть ключ на небо. Ты особенный человек. Хочешь ли ты веришь этому, или не хочешь верить этому? Тем быстрее ты поверишь этому, тем лучше тебе. Если ты быстрее поверишь о том, что ты особый народ, тем быстрее Господь начнет тебя употреблять и использовать. Поэтому верь, что ты избран Богом, чтобы совершать особое дело для имени Его, и чтобы ты мог оставить отпечатки твоих ног, отпечатки твоего труда здесь, на этой земле. Аллилуйя. Поэтому если ты избран в злом мире, если ты избран в ужасном мире, если ты избран в мире беззакония, если ты избран там, где весь мир лежит возле, если ты избран из того мира, чтобы проповедовать что-то противное, то, естественно, будет искушение. Если ты избран из мира, где властвует дьявол,
to jesteśmy na budyta pasności. Jesteśmy izbran, żeby przedstawić Boga, który szedł na niebesa, no, który ty przedstawiłeś samый большой враг, рекающий в живет, то безусловно будет трудности. Поэтому как лидер этой церкви, вы должны знать, что все будет избрано гладко, потому что у нас есть враг. Первое послание Петра 5 глава 7 стих. Библия говорит, что дьявол ваш враг, как рекающий лев ходит. Он ходит как рекающий лев, но слава Богу, что у нас есть больше, чем нужные силы, чтобы противостоять ему. И Иаков 4:7 говорит, приблизьтесь к Богу, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас, если у тебя есть хорошие отношения с Богом. Поэтому я плачу, когда я вижу, что христианин не поступает как христианин. Поэтому моя душа плачет, когда я вижу, что христианин имеет одна нога в церкви, одна нога в миру. Поэтому моя душа рыдает, когда я вижу, что человек себя называет христианином, а он живет по-другому. Что это человек просто не осознает, что это значит быть христианином, он не понимает, он не оценивает его призвание. Но мы с вами должны быть другой народ. Поэтому мы попали в эту церковь, не просто в какую-то другую церковь в городе. Чтобы быть и знать, что такое Слово Божие, Слово веры, которое мы живем. Поэтому мы говорим о том, что есть искушение, есть трудности, есть опасности для детей Божьих. И твоя жизнь не просто будет аллилуйя, аллилуйя каждый день. И да, будут трудности, Бог ожидает, чтобы ты скрикнул, не Боже мой. Но чтобы ты выкрикал, чтобы ты сказал, аллилуйя, я благодарю тебя, Господи, за трудности. Чтобы в опасности ты сказал, умирай мне. Если я буду жить, то это во славу Божию. Но умирая тоже это во славу Божию. Чтобы ты не говорил, опасность, если я умру. Так делает человек, который не знает своего Бога. Но если ты знаешь Бога, ты знаешь, что смерть тебя не страшна. И в искушении, чтобы ты мог говорить, что я все могу в укрепляющем меня Господа Иисусе. Поэтому Бог тебя призвал сюда, чтобы вооружать тебя Словом Божьим, Словом веры, чтобы ты мог жить этим Словом в искушениях, в испытаниях и в трудностях. Итак, какие трудности существуют для лидера? Какие искушения существуют? Какими трудностями я встречаюсь как пастор этой церкви? Какими искушениями встречаются люди, лидеры этой церкви? Но, дорогие мои, если мы будем считать цены трудностей, цены опасности и цены искушения, то это несравненно ничего, не просто низко, несравненно ничего той благодатью, той славой, которую мы имеем и получаем во Христе Иисусе. Аминь. Мы говорим, что все равно я победитель во Христе Иисусе. Римлянам 8:37. Давайте начнем с трудностями. Какими трудностями вы встречаетесь прежде всего? Как лидер, прежде всего вы знаете, что вы тратите больше энергии, чем обыкновенные члены церкви. Вы тратите ваше время, ваши энергии и, возможно, даже ваши деньги ради людей. Вы живете ради людей. И это не что-то чуждо для нас. Мы освобождены от духа эгоизма, который говорит, не моей жене Светлане и моему сыну Антону. И все. Остальные пускай они живут, как они хотят. Мы освобождены от того духа. Поэтому как лидер, мы живем так, то, что мы учим других. То есть мы тратим больше энергии, больше силы. Тратим наше время на то, чтобы помочь другим вырваться из бедности, нищеты, беззакония, из греха. Чтобы помочь другим людям приобрести жизнь, смысл в жизни. Дорогие мои, не думайте, что это что-то странное. Если бы кто-то не тратил его лишней энергии, ты бы не попал сюда. Ты бы не познал Иисуса. Ты не просто так сюда попал. Вот телевидение, только что сняли нас. Больше $1000 мы платим каждый день, каждый месяц за телевидение. Сейчас еще будет больше, около $2000. Для того, чтобы подобные, как мы с вами, которые еще не знают истину, чтобы они могли познать истину во Христе Иисусе. Это не шутка, кто-то тратит свои энергии, кто-то тратит свои силы для этого все. Но мы должны освобождать людей. В этом должна быть твоя радость, то, что ты тратишь энергию, ты тратишь силу, деньги и ресурсы для людей, ради людей. В этом должна быть твоя радость, твое счастье. Что Иисус освободил меня, я живу ради других сейчас. Нехорошо. Я хочу, чтобы другим тоже было хорошо. Это противоположно духу мира всего. Чтобы нехорошо не плевать на остальных других людей.
Но мне хорошо, я еще поделить этот радость с другими людьми. Я исцелился от рака, я еще рассказал всем другим больным раком, что они также могут быть исцелены. Я освободился от алкоголя, я еще рассказал всем другим алкоголикам, что они могут быть освобождены. Я освободился от прелюбодеяния, я еще рассказал всем другим прелюбодеятелям, что они могут быть освобождены. Я освободился от наркотики, я еще рассказал всем другим наркоманам, что они могут быть освобождены. Я освободился от бессилия, бессмыслия в жизни. Теперь у меня есть мысли в жизни. У меня есть сил в жизни. Я еще рассказал всем другим людям, у которых нету мысли, нету намерения, нету силы в жизни, что у них может быть силы в жизни. Мы живем для людей. И ради этого я не боюсь. И мне не стыдно тратить свою энергию, свои силы или свое время. И как лидер церкви, вы должны это знать. Кто-то не звонит тебе и говорит, что мне плохо домой. И говорит, ну вам плохо? Ну, вы же понимаете. У меня тоже есть семья. Что мне делать? Помолитесь Богу, ну. Но ты плохой лидер, я не знаю, говоришь. Мы живем ради людей, мы получаем удовольствие, радость в этом. Не только ради себя. Мы не эгоисты. Иисус жил не только ради кого Он жил. Ради других людей, ради меня и ради тебя. Бог живет ради этого. А давайте откроем, пожалуйста, второе послание Коринфянам, 6 глава. 3 по 10 стихи. Мы никому ни в чем не полагаем притыкания, чтобы не было порицаемо служение. Каким служением они были заняты? Они благовествовали, рассказывали людям о благовестии о том, что есть надежда, есть выход. Они благовествовали, и они делали все, чтобы их миссия рассказать другим людям, их миссия освобождать людей, чтобы она не была порицаемо никем, ничем. Чтобы ничего не остановило им благовествовать другим людей. Чтобы ничего не порицало и не помешало тем миссии, той делом, которые они занимают, чтобы другие получили счастье через их усердие. Многие из нас, если что-то мешает нам пойти на молитву или что-то, мы рады, что, слава Богу, сегодня мне надо будет пойти. Но мы должны иметь Дух Христа. Он говорит, мы делаем все, мы никому ни в чем не полагаем притыкания, мы не хотим дать шанс или место никому, чтобы мешать нам делать добро для людей. Мы не хотим дать место никому, мешать нам служить людям. Дорогой мой, как лидер этой церкви, я прошу вас во имя Иисуса. Это служение меня привело сюда на Украину, во-первых. И ради этого мы живем, и ради этого мы должны жить. Бог однажды меня спросил, когда я еще был в Беларуси, если я хочу, чтобы ты умер, служа меня здесь, ты бы это делал? Видите, я думал, что он сразу хочет, чтобы я умер на следующий день. Когда доходит до дела, тогда ты задумаешься. Я всю жизнь говорю, что Господь, я готов даже до смерти тебя служить. Но когда дело дошло до дела, Господь, помоги мне. Но мы должны жить, служа людям. Эти люди служили людям до смерти. И они говорят, что мы никому не хотим дать притыкания, в том, чтобы мешать нашему служению. Это есть люди, которые получили радость от служения. Которые видели цель своей жизни, что они служат другим людям. Которые видели смысл и резон в этом. Потому что они служили другому человеку. Поэтому мы сотворены, мы созданы для служения. И я вам скажу, я послужу Господу здесь, я хочу умереть, служить Богу, я хочу пойти туда продолжать служить Ему. И видеть Иисуса, который тоже послужил мне своей собственной жизнью. И они говорят, мы не хотим никому ни в чем полагать притыкания, чтобы не было порицаемо служение наше. Они хранили все усердием свое служение. Но во всем являем себе как служители. Видите, какое слово? Как служители. Потому что они понимают одно, что если они это не сделают, никто другой не сделает. Конечно, Бог может поднимать даже камни, но они знают, что у них есть привилегия быть выбранным Богом, быть служителями. Дорогой, у тебя не может быть другой работодатель, чем Бог. Не может быть лучший работодатель. Ты не можешь работать для кого-то, который может быть больше или выше, или иметь преимущество над Богом. Лучший человек, за кого ты можешь работать, или что-то делать, это Бог делает что-то. Это ценнее, это престижнее, это важнее, чем делать вещи даже для Клинтона. Они понимали, что это привилегия.
Помните, Библия говорит, что вы избранный народ. Род избранный. 1 Петра 2:9, который мы говорили. Вы род избранный. Это привилегия. Здесь в Киеве живет 3 миллиона человек. Но это привилегия быть избранным. И в их времена, они тоже понимали, что они не были единственные люди на свете. Но Бог почему-то их выбрал. И они отдали все для этой цели, чтобы служить. Служить. Исполнить свое предназначение и служение. Сегодня я встал утром, я молился, и после моей молитвы Бог мне говорил какие-то вещи, которые мне придется делать. Он просто открывает мое служение для меня дальше. Я просто говорю: Господи, я разорву кусочка. Потому что оказывается, что мне надо еще делать какие-то вещи в Африке, живя здесь. Но Господь, откуда возьмутся финансы, откуда возьмутся чего-то. Бог мне дал видение о том, что я должен брать миссионеров из развивающихся стран Африки, так как Он использовал меня здесь, чтобы взять талантливых людей, которые хотят быть миссионеров в других странах и посылать их по всему миру, там, где нету Евангелия. Знаете, сколько это будет стоить? Чтобы взять людей с Африки, покупать им билеты, обеспечивать им жилье и так далее. Не только с Африки, с Украины тоже. И посылать их по всему миру, быть миссионером. Что надо для этого. Поэтому у нас нет времени, чтобы терять, дорогие мои. Просто нет времени терять. И сегодня я просто хотел, Господь, укрепи меня, Господь, чтобы мы могли делать это все. Дорогие мои, Иисус грядет, и мы должны делать все, чтобы мы были участниками одним из тех людей, которые встретят Его, которые приготовят Ему путь. О, я should быть одним из тех, которые сделают все, которые приготовят Иисусу путь. И мы не сможем это делать, мы не сможем двигаться дальше в мир, если мы здесь не будем примерными лидерами, примерной церковью. Если мы не будем верны в малом, Бог никогда над ноги нас не поставит. Мы можем жалеть себя, но Бог не может менять Его принцип. Поэтому я прошу вас, имейте такое сердце, терпеть все, чтобы оправдать надежду Божию, которую Он возлагает на меня и на тебя, чтобы то, что Он избрал вас, верот избранный, царственное священство. Поэтому если есть какая-то работа в церкви, если есть какая-то работа для людей, пожалуйста, делайте с удовольствием. Не жалейте силы, не жалейте деньги, не жалейте энергии или что-нибудь другое. Кто-то это делает, не жалея все это ради тебя. Многим приятно приходить на служение, когда все очень готовы. Они говорят: о, поздравления сегодня поздно начало. Не понимаю, что нужно подключать аппаратуру, не понимаю, что нужно привезти эти аппаратуры оттуда сюда и поставить все. Не понимаю, что людям надо репетировать. Они не понимают, что людям надо молиться за помазание. Они не понимают, что кому-то стоит что-то, чтобы быть здесь. Никому не платят за это. Но люди живут свою жизнь ради тебя и меня. Но вообще-то мы все призваны быть такими. Но во всем являем себя как служители Божьи. В великом терпении. Вы видите? В великом терпении. Именно это есть пункт, о котором мы говорим, трудности. И тебе придется как лидер вынести больше, чем большинство людей. И не бойся этого. Скажи, что это нормально, слава Богу, аллилуйя. Когда кому ты поручаешь это, не делает это. Говорят: слава Богу, я лидер, поэтому я пойду это делать, слава Богу. И они здесь говорят: в великом терпении, бедствиях, нуждах, тесных обстоятельствах. Для плоти, для нашей плоти. Тесные обстоятельства неприятные. Не только для тебя, ты говоришь, что я не привык жить в такие обстоятельства тесные. Не только ты не привык, и я тоже не привык. Никакая плоть не хочет жить в тесных обстоятельствах. Каждый хочет, чтобы где ему покомфортнее, где более теплое и так далее. Но вы видите, мы служители Христова. Аллилуйя. И мы терпим все. Ради того, чтобы другие были спасены. Получили радость вместо жизни, ради чего жить. Которые мы получили, потому что кто-то заплатил эту цену, которую ты боишься платить. Кто-то заплатил эту цену за тебя. Не первый человек. Вообще-то, если бы кто-то это не делал, ты бы не пришел вообще сюда, к Богу. Мы сегодня благодарны Богу, что кто-то заплатил эту цену все равно. И мы спасены. Аллилуйя. Поэтому я с удовольствием хочу это делать тоже для других. 5 стих. Под ударами, темницах,
wyznaniach, zamierzajcie jest każde słowo, a no syno jest słowo. Под ударами это служитель Божий. Вы представляете себе, потому что это не привычно сейчас, но это все равно реально. Вы представляете себе, что я прихожу сюда в воскресенье, я был в галстуке, в белом костюме, только что проповедовал вам помазание, и приходят какие-то люди, меня вывозят на улицу, и меня ставят под ударом. Крови били, раны били. Потом я пишу на следующий день, я терплю все ради служения, что вы служите мне. Вы бы меня жалели, вам не надо жалеть, вам надо говорить, что мне надо терпеть, чтобы то же самое совершил другим, тоже было хорошо. Это есть человек, который только что проповедовал Евангелие. Только что через его люди получили исцеление, освобождение. И на следующий день под ударами. Его освобождают, и тут же он попадает в темницу, в тюрьму попадает. За что? За то, что он вообще кому-то помог. Может быть, кто-то из вас думает, что он платит какую-то цену сейчас, служа Богу или церковь. Забудь об этом. Я не имею права говорить о ценах, и тем более кто-нибудь из нас присутствующих. Это мы сравниваем. То, что мы платим сейчас, тем, то, что апостолы платили. За ту же самую веру. Понимаете, что это ту же самая вера, так? И то же самое задание. Проповедовать Евангелие, это важно. Не то, что у них было что-то сверх. То же самое привилегии. То же самое служение. Темница, изгнаниях. Мы говорим, что это все становится похоже на подготовку революции Владимира Ильича. Дорогой мой, если Владимир Ильич мог заплатить столь весомую сумму ради того, чтобы сделать такой вред, то ты должен платить 10 раз больше, чтобы делать благо людям. Он хорошо послужит дьяволу. Ты любишь рассказывать об этом, но как ты служишь Богу, не дьяволу. Поэтому если это похоже на революционные подвиги Ленина, то нам должны только быть стыдно о том, что мы не в состоянии это совершить не только для дьявола, но для себя и для других, и для Бога тем более. Темница, в изгнаниях, трудах, бдениях. Это значит, он не спит в страже и в постах. Но помимо этих всех давлений, помимо тесных обстоятельств, то, что меня поразило больше всего, это то, что несмотря на тем тесные обстоятельства, тем трудно им, тем больше они получают удары, тем больше они получают заключение в тюрьме, тем больше они становятся подобны на Христа. Обычно для нас, для обыкновенных людей в своего времени, тем теснее тебя становится, тем больше раздражения, тем больше разочарования, тем больше зачем я отмущу это, Господи, зачем, тем больше ропота. Но когда характер Иисуса формирован в человеке, когда человек похож на своего Создателя, когда человек имеет Дух Христов, после всего удара, после всех изгнаний, после всех труда, бдения и поста, они росли. Вы знаете в чем? В 6 стихе, в чистоте. Тем больше удар, тем больше чистота, тем больше благоразумения, тем больше великодушия. Представляете себе? Эти люди, тем больше они получают удары, тем больше у них благоразумие, тем больше великодушие, тем больше благости, тем больше в чистоте. Духа Святом не лицемерной любви, не лицемерной любви. Что это значит? Это значит то, что я могу делать для брата Сидней, я могу делать для брата Виктора. Для меня нет лицемерия, он из Африки или он из Украины. Он мне ударит по голове, по лицу, или он мне не дал есть, он мне не дал кушать, он мне не одолживал деньги. Это всегда мне делает все, допустим. Но когда приходит моя очередь, чтобы проявить христианскую любовь, без лицемерия. Между тем, который всегда был добрым ко мне, и тем, который всегда относится ко мне с ненавистью. Но я, в своем христианском рождении, отношусь любовью к обеим. Вот что значит нелицеприятной любви. То есть, между теми, которые ударили их, заключили их в тюрьму, и те, которые принимали и угощали их, они проявили любовь к тому и другому. Аминь. Как лидеры, нам придется проходить через подобные истории. Но готов к этому и прими это с благодарением. Знаешь, что ты не первый человек, который должен пройти это. И знаешь, что вообще-то это нормальная вещь. Это всего лишь одна из трудностей, которую нам, как воинам Христов, нужно пройти. Это естественно. Вторая трудность.
Prva trudno je zato što te Bože stradaje, trpi, všem drugim. Вторая трудность, это подобно на первое. У лидера, неважно, какое место ты занимаешь, пастор или кто-то. Как у тебя больше помазания, больше общения с Богом, больше привилегий, больше почтения, ровно так у тебя и больше нападения и атаки. Нападения и атаки. Очень часто вы видите лидера, и вы видите его машина или где люди его приветствуют и дают ему честь. И вы думаете, что он получает только честь. И вы знаете, что у него больше атак и нападения. Потому что он всегда улыбается, он всегда благодарит Бога во всем. Вы думаете, что такого вообще не может быть. Вообще есть некоторые, которые думают, что если ты христианин, и ты живешь правильно, что у тебя не может быть искушения или атаки. На ложь из ада. Как лидеры тебе придется терпеть больше атаки и нападения. Готовься к ним. Готовься. Харизматы делали Евангелие дешевым штуком. Они превратили Евангелие в мороженое. Евангелие это не мороженое. Я верю, что Павел был более духовный, чем любого харизмата сегодня. И они терпели это все. Давайте откроем второе послание Тимофею. 2 глава 3 стих. Вы знаете, что там. Но пора нам начинать жить то, что там. 2 Тимофею 2:3. Итак, переноси страдания, как добрый воин Иисуса Христа. Итак, дорогой, ты там? Итак, послушай, переноси страдания. А при том тут страдания. Многие даже не хотят считать это в Слово Божие. Как только он не маленькое страдание, пастор, там я обрушил что другой. Молись, прикажи. А если пастор молится, ничего не получается, ну, я уйду с этой церкви, ничего не получается. Тогда уйди от Бога. Потому что людям не привычно страдание. Бог говорит, не убегай от страдания, но перенести надо. Серьезно. И не знаю, кто это написал. Павел написал, он был более духовный, чем я. Неужели ко мне тоже придет страдание? Я убегу, пока не пришел. Я не перенесу. Пойми, если ты не перенесешь это страдание, ты не увидишь славу. За каждым страданием идет больше помазания, больше благодати, Божье явление силы, Божье помазание. Многие не могли поститься эти 21 день. Даже некоторые даже 1 день не могли поститься. Но я постился. И 15 дня я начал спать дольше, чем обычно. Мне даже уже не хватило сил бегать туда-сюда или молиться, как раньше. Я начал чувствовать, каждая клетка тела говорит об этом, что я пущу. И я думал, что со мной это у меня никогда не было так плохо. Но я говорю, что я допущу до конца все равно. Но после этого, водитель у меня сегодня говорит, что на вас было такое большое помазание вчера, когда вы молились за это. Но это то, что происходит после того, как ты переносишь временное страдание. Для плоти страдание только. Но для твоего духа это не страдание. Это облачение в благодать. И облачение в силе и славу. Не бойся делать плоть неудобно. Не бойся, что твоя плоть помучится немножко. Она и должна помучиться. Она и должна что-то перенести. Если твоя сила, твой дух хочет пережить какую-то силу и какую-то славу и благодать. Каждый раз, когда вы хотите быть сильным в духе, пропускайте вашу плоть через какую-то неудобство. Бог говорит, перенеси страдания, как добрый воин Христа. Только добрые воины знают тайну перенесения страдания. Только добрые воины знают о том, что есть тайну, есть секрет, есть победа в том, чтобы перенести страдания. Кто-то говорит, я раньше был лидером молитвенных служений, потом я был лидером служения домашних групп, а меня поснимали со всех служений, я не буду ходить вообще в церковь, я буду себя сам делать церковь. Здравствуй, добро пожаловать в Царство Божие. Это получается, что ты лидер домашней группы, лидер это самое, делай себе что, карьеру. Ты не пришел сюда ради карьеру, брат. Если тебя сняли, слава тебе, Господи, аллилуйя! Значит, Бог что-то лучшее готовится для меня. Если тебя поставили, аллилуйя, я делал все, что от меня зависит. Пожалейте меня, стирите с моих глаз слезы. Дорогие мои, перенести страдания, это нормальная вещь для доброго воина. Для доброго. Страдание, это хорошее только для доброго воина.
Для плохого воина она неприятная штука. Поэтому, если тебе пришлось пройти через некоторые страдания, не просто так, но ради Евангелия мы говорим. Вы понимаете разницу? Мы говорим о страданиях, которые тебе пришлось перенести ради Евангелия. Если тебя муж ругает, если тебя муж дает по щекам, ради Евангелия. Вот о чем мы говорим. Если твои родственники на тебя плюют, если твои родственники и твои соседи тебе говорят, что ты поехал. Вот о чем мы говорим, что добрый воин переносит подобное страдание. Если твой муж и твой сын и твои дети говорят, что с тобой, мама, ты уже никакая. Вот о чем мы говорим в страдании. Мы говорим о страдании, которое прославляет Бога, о страдании от того, что ты делаешь ради Евангелия. Мы не говорим, что ты пошел украсть $100, тебя поймали, тебя дали по-хорошенькому, а потом ты говоришь, что я страдаю, слава тебе, Господи. Слава Ему, ты потом он тебя еще даст дополнительно. Конечно, слава Ему. Без тебя тоже Он получает славу. Мы говорим не о том, что страдания, которые приходят к нам из-за нашей глупости, но мы говорим о тех страданиях, которые мы переносим благодаря тому, что мы служим Господу Иисусу. Аллилуйя. За такое страдание Библия говорит, что хвалитесь, прославьте Господа, радуйтесь за то, что вы переносите такое страдание ради Евангелия, ради Иисуса. Аллилуйя. Потому что то страдание сейчас, через которое вы проходите, оно не сравненно ни с чем, с той славою, которая явится в вас во дне воскресения. Римлянам 8 глава 18 стих. Ибо думаю, что нынешние временные страдания, они все временные, ничего не стоят в сравнении с той славою, которая откроется в нас. Но если ты не перенесешь страдания, что откроется в тебе? Ничего, ты же не переносишь страдания. Слава откроется только в тех людях, которые перенесли страдания. Был готовым для этих страданий. Поэтому Библия говорит, что перенеси страдания как добрый воин. Я хочу быть добрый воин. Я не хочу быть плохим сержантом. Я хочу быть добрый генерал. Аллилуйя. Для этого тогда перенеси страдания. Такие примеры страданий, которые человек перенес. Вы скажете, вот это да. 23 по 27. Второе послание Коринфянам, 23 по 20. Христовы служители, без ума говорю, я больше. То есть, какие были его характеристики, чтобы посчитать себя больше из Христовых служителей. Как они считали Христовых служителей. А мы потом что-то перенес. Только добрый воин считает не по сколько людей исцеляли. Сколько покалось себя добрый воин. А по то, сколько ты перенес. Ради Евангелия, ради людей, кому мы служим. Я гораздо более бил трудах. В чем? Он и говорит, я гораздо более бил помазание. Он и говорит, я гораздо более бил в откровения. Хотя у него было больше откровений. У него было больше чудеса. Но он говорит, я гораздо более бил в трудах. Трудах, безменно ранах. Вы знаете, что он считает? Он считает раны, труды и так далее. Он и говорит, я больше, чем другие апостолы, потому что я больше говорю на языка или что-то так. Он говорит, я говорю на языка, но он не говорит, что поэтому я больше, чем других. Он говорит, я больше, чем других, не потому что я самая большая церковь на Украине, в Киеве. Нонсенс. Это не моя церковь, это его церковь все равно. И это не я спас эти людей, это он спас их. Я могу только хвалиться своими немощами. Господь, помоги нам. Измени нас, Господь. Тоже помоги. О, Иисус, Иисус. Чтобы нам не хвалиться своими помазаниями, потому что мы не произвели эти помазания. Чтобы нам не хвалиться своими числами, своими количествами, потому что не от нас это все идет. Но чтобы мы научились хвалиться нашей немощи. Я больше. Я гораздо более в трудах, безмерно в ранах, более в темницах и многократно при смерти. Видите, что он считает? Ой-ой-ой, да? Он был больше именно в этих вещах. При смерти он больше них. Темница больше них. Ранах больше них. Трудах больше их. А некоторые считают, я уже сколько раз это делаю, а что он делает? Библия говорит, тот, кто сравнивает себя с другим, неразумный. Мы для этого созданы, чтобы сравнивать себя с другими людьми.
24 стих. От иудеев 5 раз дано мне было по 40 ударов без одного. Слышите? От его земляков. Представляете? Что ты проповедуешь украинцев, чтобы они были освобождены от наркомании, от алкоголиков, и тебя берут. И когда они бьют их, они раздевают их, голые, площади. Так, чтобы бить. Только площади, не в комнате. Но ради чего? Очень просто, чтобы это Евангелие дошло до тебя и меня сегодня. Поэтому оно и дошло до нас. Но зато сейчас до неба, он уже даже не вспоминает об этих страданиях. Но мы вспоминаем, потому что мы хотим быть добрыми воинами. Дорогие мои, потерпите меня сегодня, потерпите со мной сегодня. В церкви мы слишком много говорим о том, что Бог дает. Потому что не все готовы для мяса, тем более для костей. Но сегодня я вам даю не только твердые пищи, я вам даю кости. Поэтому я вижу, что многие из вас вы стали красными. Но примите это спокойным духом. Просто готовьте своего духа, а не свою плоть. Я знаю, что это неприятно для плоти. Для плоти Павла тоже не было приятно этого всего. Неприятно страдание для любой плоти. Но мы укрепляем своего духа, чтобы мы могли усмирять свою плоть перед духом. И перед этими страданиями и ситуациями. 24 стих. От иудеев 5 раз дано мне было по 40 ударов без одного. А люди это не видят, когда он выходит на евангелизацию. Знаешь, что люди видят? Они видят только, что его цель исцеляет людей. Они видят только то, он говорит, платки, приказывают к ним, исцеляют людей. Они видят только чудеса и знамения. Они видят только большого Павла, который говорит, приводит людей с энергией, помазанием. О, такое присутствие в этой церкви. Они не знали, что перед тем Бог мог доверить ему его славу. Он уже доверял его в его страданиях. Как добрый воин. Он уже себя доказал, добрый воин. Не на сцене, но при ударах. 25 стих. 3 раза меня били палками, однажды камнями побивали. Не дай Бог, да. Если да, что ты скажешь. Бог забил меня. Вы знаете, что Бог делал в это время? Он работал как обычно, в нормальном режиме. Перестань задавать такие вопросы. Бог говорит, что ничего с тобой не произойдет без его разрешения. Если уже с тобой происходит, согласись, что это его разрешение, благодари его. Это, конечно, тебя не мешает запрещать дьявола. Но когда ты запрещаешь дьявола, ничего не происходит. Нету толку, продолжай благодарить Бога. Аллилуйя. Господь, продолжай свое действие, Господь. Какое действие? Они меня бьют? Продолжай свою работу, Господь. Однажды камнями побивали. 3 раза я терпел кораблезкрушение. Ночь и день пробил в глубине морской. Много раз бил в путешествиях, в опасностях на реках, в опасностях от разбойников, в опасностях от единоплеменников, в опасностях от язычников, в опасностях в городе, в опасностях в пустыне, в опасностях на море, в опасностях между лжебратьями. Труде, изнурение, часто в дени, в голоде, в жажде, часто в посте, суже и в наготе. Аллилуйя. Как вы будете из тех людей, которые будут добрым воинам, как будет хорошо принести страдания. Амин. Так что многие из вас, которые сейчас восхищаются и восхищены от помазания, большого помазания, восхищайтесь тоже большие страдания. Но это Библия, давайте будем говорить, как оно есть. Я разговаривал с одним братом, он говорил, почему? Почему? В марте месяце и в апреле такая волна, он думает, что это только волна. То где-то 10 ребят наркоманов в Борисполе пришли к Богу. 10 сразу. А после этого, наркоманы это такой народ, что когда они видят, что один исцелился, что остальные придут, что они просто хотят видеть доказательства. А после этого мы показываем все остальные, никто не идет. Он говорит, почему именно в это время? Была передача, это говорят. Человек не понял, что до этого я с Наташей мы брали по за 21 день. Надо платить цену. Я говорю, ты свидетельствуешь? Он говорит, мы свидетельствуем. Он говорит, все мы перед свидетельствуем. Это видишь? Делай в этом, то, что ты делаешь, это духовная борьба. Тут отдохнем, чтобы тебе было хорошо. Ты уже пришел в церковь, ты даже не знаешь, какая цена была оплачена кому-то. Точно так, потому что мы же все делаем, а люди не приходят. Потому что цена есть. Вот что он говорит. То есть, кроме просто такие есть нападения и атаки, которые принес здесь великолепнейший апостол.
Слава Богу. Давайте третий посмотрим. Я не гарантирую вам, что всем придется пройти через то, что правы пройти. Но в третьем положении, я думаю, что почти все пройдут через это. Неблагодарность и отвержение. Неблагодарность и отвержение. Слава Богу, что тебе досталось на самое легкое. Нам досталось все самое легкое. Это в наше время. Но люди, которые шли перед нами, они платили более весомые цены. Но если нам тоже придется платить такие же цены, аллилуйя, мы готовы! Мы прошли школу лидеров. Нас учили об этом. И мы такие, что мы не только слышатели, мы и делатели слова. Аллилуйя. Вы делаете все это для людей. Ради кого мы делаем? Ради людей. Это не ради Бога. Богу не надо спасти самими. Богу не приходится освободиться от наркомании, или от алкоголя, или от прелюбодеяния, или от блуда. Он уже там безопасен. Мы это делаем для людей. Есть такая опасность, что люди тебя не благодарны. Они не только не благодарны, они даже отвергают иногда. Тебя не понимают вообще. Они не знают, что ты это ради них. Вы, конечно, знаете, те, которые были в церкви уже тогда, Довченко. Было время, когда на нас пришло письмо, я получил одну копию. Именно после этой передачи как раз, о наркоманах, когда они пришли. Мы получили письмо в Грузии, они мне говорили, что жалко, что Гитлер вас, этих негров, все не убили. Набивая, что Гитлер не только негров хотел убить, и украинцев тоже хотел убить. Они говорили, что то, что Гитлер не сделал, мы сделаем для вас. Мы убьем всех негров, проповедников на Украине. И у них были попытки, я вам скажу, потому что был один день, Бог имеет сверхъестественный способ, как избавлять своих людей. Однажды должны были прийти два человека, они даже пришли, они даже их видели. И они наемные убийцы. И до этого Бог показал двум людям тот же самый нож, сон, почти одинаковый, о том, что люди пришли пистолетом, они просто показали, даже где они сидели. И в это время мы просто выставили милиционеры и так далее. И они не могли ничего делать. Все время они просто ушли. Я видел, как они ушли. Я был на сцене, я проповедовал, но потому что мы выставили. И не только это, но потому что мы с Богом решили этот вопрос уже в духовном мире. Пастор Генри, на его стреляли через его офис. Потому что они обещали в это время убить всех негров, проповедников. Они говорили, лучше, чтобы наши люди были наркоманами, чем вошли в вашу секту. Они же не понимают. И потом, однажды, слава Богу, за одной нашей сестры, которая молится за пастора. В то время я не была машиной, и я ездил на транспорте. И однажды я ездил в метро, и я не знал, что кто-то следует за мной. И кто-то хотел мне дать по, пистолет за головой. И я не знал, я даже не знал. Но Бог в это время показал видение одной сестры, которая видит это все. Толпе метро, видит пистолет. И Бог дал ей время помолиться в это время. Когда она в духовном мире, она получила видение, она не спит ничего, она тоже ездила, она идет в Францию. Она просто помолилась в это время, пистолет упал, и я ушел среди толпы в это время. И еще другие вещи, которые Бог просто сверхъестественно, даже без моего видения. То есть такие вещи, это нормальные вещи. Люди не понимают, что ты ради них делаешь, что ты делаешь. Они думают, что ты мешаешь им. Я хотел уже уехать, я бы уже уехал даже до зарождения этой церкви. Когда меня ограбили уже 4 раз, 8 месяцев. Через 2 месяца. Все то, что у меня есть, уже украли. Я говорю, что такое? Я говорю, Господи, все. Это Украина. Никогда не вернусь сюда, на эту Украину. Зачем ты это все допустил? Я как раз жил, помолился по 4 часа каждый день. Я был в хорошем духовном состоянии. И Бог допускает все это. Зачем? Я привык не задавать такие вопросы сейчас. Есть время, которое тебе надо пройти это, потому что Бог очень знает, какой материал ты сделан, шоколадом, орехами, или жестким материалом, который железом ты сделан. Бог мне это сказал. Он говорит, если ты уедешь, как раз дьявол добил твое. То есть, ему удалось. Это то, что он хотел сделать. Он взял разрешение у Бога, чтобы ему являть искушение, потому что он говорит Богу, что он убежит, когда он его не будет еще. И я тоже уже побрался Иисус. Слава Богу, что он говорит еще. А после этого зародилась эта церковь. И все пришли в Богу. Не только мы, еще больше пришли в Богу. Это все было первый год. За 8 месяцев 4 ограбления конкретные. А те Бог не говорил, они все такие были. Но после этого, как-нибудь все остановилось. Уже 2 год сейчас ничего подобного.
Потому что церковь уже родила уже поздно. Не благодарность, это нормальная вещь. Поэтому продолжайте любить людей. Продолжайте любить ваших родственников, ваших мужей. Продолжайте любить людей, даже если они бьют вас за это. Неблагодарность – это нормальная вещь для воинов Христа. И даже отвержение – это нормальная вещь. Первое послание Коринфянам 4, 9 по 13 стихи. Ибо я думаю, что нам, последним посланникам, Бог судил быть, как бы приговоренными к смерти. Как бы приговоренными. Почему он это говорит? Потому что так тяжело до плоти. Потому что мы сделались позорищем для мира. Это знакомое. Сделались позорищем для мира. Заметьте себе, для кого сделались позорищем? А кого они стараются спасти? Ты хочешь человека спасти, а он тебя называет позором. Ты хочешь его спасти, а он издевается над тобой. Конечно, неблагодарность. Огромнейшая, высшая стадия неблагодарность. Сделались позорищем для мира. Они же все делали, чтобы спасти этого тот же самый мир. Для ангелов и людей. Для ангелов еще понятно. Им не за что благодарить тебя. Но люди-то, они же должны благодарить. Ты же радостник, это все делает. А ты еще делаешь позором. Мы безумны Христа ради. А вы мудрые. Это их люди. За кого, вы понимаете, кому он говорит это? Он говорит о церкви. Через люди, которые пришли в Бог через него. Они уже считают себя мудрыми. Пока их учители считают себя безумными Христа ради. Они уже видят их. Они уже видят апостолов как безумные. А они теперь уже мудрые. Ради вас, да, мы стали такими. Иногда к вам будут точно такие. Люди, те, которые вы хотите избавить. Поэтому тебе не надо бить обратно. Тебе не надо искать щение, месть. Тебе не надо говорить, а потеряв все ради тебя, а ты мне, я сейчас тебя отдам. Это не христианский характер. Мы не ищем месть. Мы терпим для того, чтобы всех могли быть спасены. Мы безумные Христа ради, а вы мудрые во Христе. Мы не мощные, а вы крепкие. Мы делали себя немощными. А вы ради кого мы делали себя немощными? Вы уже себя видите сильными, крепкими. А вы так. Вы в славе, а мы в бесчестии. Даже до ныне терпим голод и жажду, и наготу, и побой, и скитаемся, и трудимся, работая своими руками. Злословят нас, мы благословляем. Гонят нас, мы терпим. Злословят нас, мы что делаем? Когда вы евангелизировали или рассказывали кому-то о Боге, бывало ли это когда-нибудь, что вас злословили, вас ругали? В то время вспомните, что вы делали? Благословили ли вы на самом деле? Или вы только сейчас передо мной это говорите, когда никто вас не злословит? Потому что когда никто не злословит вас перед неверующими, перед всем миром, тогда можно говорить, я благословляю, конечно, я, конечно, буду благословлять его. Но если это с вами уже произошло, как это со мной было, это было бы другое дело. Потому что мы еще собрались тогда в Кига, только что церковь началась. И представляете себе, церковь первый месяц только, феврале 94 года. Мы закончили собрание тогда, я пешком вместе с людьми шли домой. И мы стояли на остановке. И я раздавал, всегда я раздавал, когда я иду на улице эти трактаты. Один подошел ко мне, он просил это сигарет, я говорю, нет, я умею что-то для тебя. Я дал ему, он взял, он просто плен, такие вещи. Он плевал на меня, на мое лицо прямо. Аллилуйя, слава тебе, да благослови тебя, Господь. Ты должен благословить. Ты должен говорить, шоколад сюда приехал мне. И такие вещи говорили, да, это было, я вам скажу, это было присутствие. Не только неверующие, остановка трамвая. Не только неверующие, но это было присутствие. Не только что пришел Богу меньше месяц. Только что пришел Бог со мной все. Значит, твоя кровь становится холодной. Во-первых, твоя кровь становится очень холодной. Во-вторых, твое сердце кипит. Твое сердце кипит яростью. Что делать, Господи? Но твой дух говорит, я благословляю во имя Иисуса. То, что хуже всего, там были неверующие, они начали жалеть мне. Ничего не верят. Они же не понимают.
Ali naželi žaleti i utešiš tu. No, ništa, on je vospitani. Slava Bogu. Što nam izvestna, što nam nada delati. Tako je slušaj. Amen. Biblia govori, zloslovят nas, me благословляем, гонят нас и me терпят. Halleluja. Хулят нас и мы молимся. Мы как сорт для мира, как прах, se мир попирает мы дони. Зачем нас попирает? Потому что мы хотим спасти, представляешь? Я ради получил угрозу от наркоманов. Что ради чего? Потому что мы хотим спасти. Я понимаю, что, наверное, это не от простых наркоманов, наверное, от этих, которые мы мешаем делать бизнес. Но это все равно. Когда какие вещи идут на тебе, что тебе надо делать? Как христианин, мы имеем дух Христовый. Аллилуйя. А что Христос сделал в это время? Когда его распяли, когда гвозди вошли в его руки, он говорит, Господи, прости, потому что они не понимают, что они делают. Понимаете? Тот же самый дух в нас. Или, по крайней мере, должна быть в вас. Я успею говорить только о трудностях. Также еще идет опасность. Еще идет искушение. Там, где вы терпите что-нибудь во имя Христа, там скоро явится слава Божья. О, там явится слава. Там явится слава. Там придет слава. Там грядет слава Божья. И мы увидим эту славу в эту церковь во имя Иисуса. Аллилуйя. Вы, конечно, понимаете, что безусловно и без никакого спора мы привилегированный народ, мы привилегированные люди, что именно нас выбрал Господь. Почему я не знаю, почему ты тоже можешь не понять. Но это мы можем знать об одном пока. Это потому что Бог почему-то доверяет нас. Давайте мы не будем разочаровать его. Давайте будем делать все от нас зависящее, чтобы прославить нашего Господа, Его имя. Вы знаете, огромная работа предстоит перед нами. Я вижу слишком много в духовном мире, чего Господь призывает нас. И когда я вижу себя насколько беспомощным, насколько слабым перед этой задачей, которую Бог нам дает. И, дорогие мои, это важные работы. И нужно хорошие люди, качественные люди, чтобы делать Богу качественную работу. Будьте благословлены.